Ассоциация мигрантов Центральной Азии. Модератор я Ильхамджон Якубов, руководитель Ассоциации мигрантов Центральной Азии. Сегодня мы с вами обсуждаем здесь соблюдение свободы выражений, которые каждое государство гарантирует обеспечить и соблюдать. С сожалением хочу сообщить, что ситуация со свободой выражений в Таджикистане находится на стадии исчезновения. Граждане и журналисты воздерживаются критиковать правительство, особенно президента. Даже их пугают статьи политического характера, и на страницах средств массовой информации нет статьи о нынешней политике республики. Что сомнительно в этом плане, в Таджикистане американский радио «Свобода» имеет преимущественное право, то есть их деятельность стабильна и налажена, потому что они поддерживают курс политики правительства Республики Таджикистан и сотрудничают с властями. Даже передают информацию органам правопорядка и таким образом ставят под угрозу жизнь и свободу автора или любого гражданина, который давал интервью или статью. Систематически они, используя людей, их статьи или интервью, интерпретируют в пользу себя или либо искажают факты. При этом они устойчиво поддерживаются и используются правоохранительными органами. В то время все организации и институции гражданского общества находятся под тотальным контролем исполнительных властей. Сегодня десятки гражданских активистов, политики, оппозиционеры, журналисты и адвокаты за инакомыслие находятся в тюрьмах. Несколько других из-за того, что ставили лайк, поделились или комментировали статьи, лишились свободы. К примеру, только в первой половине этого года 3 человека были привлечены к уголовной ответственности и отправлены в тюрьму от 5 до 10 лет. Могу сказать, за последние 3 года из-за давления на свободу выражений тысячи граждан Таджикистана покинули страну и находятся в поисках политического убежища в Европе. Более 85% из них убегают от преследований. Хорошо было бы напомнить нашим чиновникам, что свобода выражений, открытый диалог, конструктивная критика и деятельность мирной оппозиции – залог продвижения общества. Более того, это имидж страны и благосостояние народа. В связи с этим прошу дать рекомендации правительству Республики Таджикистан создать свободные условия для своих граждан и масс-медиа в области свободного выражения мнений и все, что связано с фундаментальными правами граждан. Второе. Международные институты обратят внимание на применение двойного стандарта, ставший жизнь и свободу людей под опасность со стороны Радио Свободы Республики Таджикистан. Спасибо за внимание. Благодарю вас.